Бокс, что будет с украинскими атаманами? Ну, допустим, руководство украинских атаманов на этот счет есть свое мнение. Они считают, что никто никуда уходить не будут Понятное дело, что у Василия Ломаченко и Усика уже есть предложение о переходе в профессиональный бокс. Они будут, эти предложения, рассмотрены. Но мы не знаем, какое решение примут наши ребята. Тут, ну, серьезное питание, Вячеслав. Думаю, ты погодишься, потому что, ну, час все-таки будет. Хотя для боксеров, как Ломаченко, так и Гвоздик, и Беринчик, да все наши хлопцы, ну, можно сказать, что дуже ну, молодиш, на самом деле молодежь, поэтому тут ну, и можно... Время еще есть, да, поэтому руководство украинских атаманов говорит о том, что почему бы там уже Усик Ломаченко не остаться еще на один год в нашей команде. Посмотрим. Тем временем мы видим четвертый раунд. Без проблем Василий а тут справляется со своим соперником. Никаких сложностей нету. Самат Башенов так и не мог, не может перестроиться и что-то новое предпринять. А что тут можно сделать против Василия Ломаченко? Ты подивись, каждый раунд, что-то новое от Василия Ломаченко, Не бы, знаешь, как все расписано у них с батьком, знаю, что делать и с соперником, но я сто 100% уверен, что готовились они до Самата Башенова. Але ти знаєш, як по райдеру працює Василь Ломаченко, Як і швидкий бокс пропонує супернику, так і комбінації. Ось, знову ж таки, з комбінаціями йде вперед Василь Ломаченко. Але ну, суперник поки що ось тут взагалі нас зараз розгойдався Супер Вася наш, який йде вперед, ну не знає, що просто сама ти з ним робив. Да, в той же час немножко Вайся снизив темп, якщо говорить його о його атакуючих действиях. Больше клінчай. меньше атак мы видим в этом раунде. Усталость все-таки сказывать. Но в целом контроль, конечно, за Василием. Рефери тут чем-то недоволен. Недоволен, конечно же, клинчами вязкой работой. Все мы хотим увидеть больше бокса в исполнении таких мастеров. Снова четкий левый, прямой. Абашинов на этот раз мягко принял. Но сам блок пробывает Василий Ломаченко так, все бачить. Ну і на цьому закінчується черговий раунд. Ну і знову ж таки башено. ну Навіть можемо порівняти його із першим раундом, ну нічого не змінилося. От його боксі ось, Зараз над ним там чекує Сергій Карчинський. ну Розуміють, що у їх капітана ну щось зробити проти Василя Ломаченко поки що не вдається. що у нас така невеличка пауза. Ну що, В'ячеславе, залишилися суперники всесвітньої серії боксу Василя Ломаченка. Хоча, знову ж таки, є інформація, підтверджена інформація, типу того, що з наступного сезону у всесвітню серію боксу приходить ще одна нова команда це команда збірної Куби. Так, вже заявку бросили кубинці. Все, те, що вони видели у всесвітній серії боксу, їм подонрало. Хоча вони такі, звісно, ребята. Скажем так, не любят они профессиональный бокс. Мы знаем, насколько тяжело кубинцам вырваться вообще из Кубы и стать профессиональным боксером. Все это происходит нелегально. Но кубинцы решили со следующего сезона подключиться. Это, конечно, не может не радовать, потому что кубинская школа бокса одна из лучших в мире, одна из самых зрелищных. И, ну, можем лишь с радянскую школу бокса кубинцев. Ну і буде дуже цікаво подивитися. Знову Ломаченко у нас тут влучає двійку, Починає пританцьовувати проти суперника. Ну, може собі дозволити Вася. Сейчас, знову ж таки, ані на секунду. Василь не втрачає рівноваги. Дивиться постійно на суперника. Отличный левый прямой. Снова навстречу. На те же грабли наступает соперник. Сейчас Вася подключил ноги. Очень хорошо смещается, не стоит на месте. Очень зрячий действует, конечно. Порой незаметные такие движения финты для наших глаз. Но насколько точно он пробивает в этот момент. Ну, але помітний для очей Самата Башенова, тому що по ним він отримує сьогодні з першого до п'ятого раунду. Да, можна говорить о том, что украинские атаманы, ну і в общем-то. команда Казахстана, Астана Орландс, подняли планку всемирной серии бокса, подняли уровень этого проекта. И, конечно, в следующем сезоне посмотрим, сколько будет команд в целом, но я думаю, будет жарко. Проект уже заявил о себе, укоренился, и, конечно, он очень и очень интересный. В первую очередь, благодаря тому, что многим боксерам, которые по тем или иным причинам не могут прийти в профессиональный бокс. Они могут здесь как раз о себе заявить. Вот этот формат пятираундовый им подходит. Не все, не каждый может боксировать... Хорошо на таких длинных дистанціях, а для деяких боксерів знову ж таки проводимо приклад наших боксерів Василя Ломаченко, Олександра Гвоздіка, Бірінчика, Сашка Усика. Це такий щабель, вже чи як правильно назвати така ступенька така, да? можливо, між аматорським боксом і професійним. Хоча знову ж таки, Вячеславо, я думаю, ти також не будеш заперечувати, що в принципі всесвітня серія боксу то і є вже професійним боксом, ну лише там рукавичками і кількістю раундів. Да, но при этом мы уже много раз об этом говорили. Если в профессиональном боксе очень часто поначалу он держит на мешочной диете, то здесь такого нет. Здесь соперники все достаточно квалифицированные. С, в общем-то, можно встречаться и с олимпийскими чемпионами, чемпионами мира. Но есть, конечно, вот такие случаи, как вот с Василием Ломаченко, когда на лицо, в общем-то, отсутствие соперников для него уже на этом уровне.